Спускаемся северным пляжем Николаевки. Сейчас посмотрим, что там. На северный пляж выходит много мини-отелей, небольших пансионатов. На пляже много народу. Вода, говорят, сегодня теплая. Дело близится к вечеру. Сейчас водичку проверим. Водичка теплая, по ощущениям 20-22 градуса. Переходим ближе к центральной части Николаевки. Вот так вот здесь поработало море зимой. Пляж практически смыт. Эти части пляжей Николаевки менее многолюдные, здесь больше мест. Кому пляж, а кому катание на доске. Море просто нещадно расправляется с человеческими постройками, не жалеет ничего. Вот результат штормов зимних. Подходим к центральному пляжу. Появились зонтики с лежаками, спасатели в желтых майках. В Николаевке вечер, люди отдыхают, чего и вам желаем.